Приветствую всех. Насос «Малыш» не качает воду. Столкнулся с такой проблемой. Гудит, работает, все, но не качает воду. Сейчас открою и буду смотреть, в чем здесь проблема. Вот 4 шестигранника и 13 гайка здесь. Сейчас выкручу 13 ключом и шестигранником. Вот 4 болта. Открою и буду смотреть. Он у меня стоял скважины, новый, скажем, насос. Покачал от силы 2-3 раза воду, и вот такая вот проблема. Сейчас будем смотреть. Выкрутил я 4 шестигранника. Вот. И насос у меня просто-напросто вот открылся пополам. Сейчас мы его откроем и посмотрим, что у нас здесь внутри творится. Он просто-напросто рассыпался. Он сломался. Видно, да? Видите, я так понимаю, он должен быть вот так вот стоять. Эта шпилька у нас, получается, вот сломалась. Вот почему она у нас просто гудела, работала, но не качала. Здесь вариант какой? Вариант 1. Просто-напросто я его возьму, сейчас вот так приварю и посмотрим, что у нас получится. Вот это получается у нас резинка. Эти тоже манжеты. Сейчас мы его вот это разберем. Вот это манжеты снимем, резинки. Вот. И просто-напросто вот эту шпильку возьмем, сюда наварим. Нам уже терять нечего. Вот это 2 гайки, я так понимаю, она прижимает эту резинку. Если я его выкручу, просто-напросто я потом уже его не накручу обратно. Сейчас попробуем его выкрутить. 13 ключ. Просто так он не пойдет. Сейчас попробуем его чуть побрызгать. Может, так пойдет. Так не хочет. Получилось у меня выкрутить вот эту вот гайку. Она, видите, как она заржавела. Я и ВДшкой брызгал, и все. Не получилось у меня выкрутить. Просто-напросто я уже плоскогубцами зажимая вот это вот место, я его просто-напросто брал и портил дальше резьбу. А так в целом, я так понимаю, он должен быть вот так вот выглядеть, он должен. Вот так он должен был быть изначально. Просто здесь она сорвала у меня, оторвала. Видать, какую-то нагрузку получила она, когда качала со скважины, и оторвала. Сейчас попробую заварить, и я уже покажу, что у меня получилось. Ну что, накидал я здесь кучу соплей. Если можно сказать, что я заварил, ну вроде заварил. Вот если видно, вот. Таким вот образом я его заварил, ну, чуть-чуть почернела манжета. Думаю, ничего страшного, будет работать. Ну, держится. Сварщик, конечно, не 5-го разряда. Вот. Сейчас будем его собирать. Соберу я его и сделаю запуск. Включу, посмотрим, будет он работать или нет. Еще хочу заметить, вот если видно, там внутри есть еще одна резинка. Один из случаев еще, когда не работает насос «Малыш», вот этот болтик ржавеет и просто-напросто он ломается. Это еще одна из причин. И это получается вторая причина. В моем случае была вот в этом причина. Сейчас я поставлю его
и буду включать уже. Собрал я насос. Вот. Единственное, что в этот вот пластмассовую штучку у меня не получилось поставить. Не знаю, посмотрим сейчас, что она нам скажет в деле. Мне в любом случае терять нечего было, потому что уже он, я вам показывал, что он сломался. Вот. А вот это все манжеты резиновые должны были здесь внутри находиться. То есть, если я его отдел бы вот на этот поломанный, где манжеты были резиновые штучки, отдел бы просто-напросто, я электродом, там где показывал стик сварки, я бы не смог бы его заварить. Не знаю, что получится, уважаемые друзья. Сейчас просто-напросто включу, посмотрю. Набрал я ведро воды. Сейчас отпущу насос сюда. Таким вот образом. Ну, чтобы проверить его. Будет он качать, не будет он качать. Сейчас в розетку вставлю. Заработал, уважаемые друзья. Ну, по-моему, давление стало меньше. Ну, после ремонта, тем более детали осталось лишней. Думаю, ничего страшного. Так что, кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока, до новых видео.